Тема нашей лекции сегодняшней, вот написана на экране, «Эволюция татарской архитектуры в 20-21 веках». Ну, прежде всего хочу начать с чего? С того, как звучит тема «татарская архитектура». Да? Татарская архитектура. Мы живем в эпоху такой тотальной глобализации, скажем, да? 21 век, век интернета, век искусственного интеллекта и прочие какие-то современных технологий. И мы видим, что если посмотрим в масштабе всей нашей планеты Земля, то идет какая-то процесс тотальной глобализации, я бы так сказал. Да? Что касается сферы архитектуры, это сплошной хай-тек по всему миру, который расползается по всей планете. Да? Вот такая однообразная архитектура стекла и бетона, это что Эмираты, это что Китай современный, да? Это что вот Япония. То есть это какая-то такая некая заразная болезнь, которая распространяется по всей нашей планете. Понимаете, да? И вот в этом процессе какое-то место для национальных архитектурных выражений, или, как бы сказать, просто не остается, понимаете, да? Что интересно, вот была такая своеобразная, вот Япония была закрытым государством, вплоть до Второй мировой войны она была абсолютно закрыта, и была японская архитектура, она сразу была узнаваемой, да? Китай тоже был закрыт очень долгое время, и была китайская архитектура, а сейчас нет у нас такого понятия, как китайская архитектура, практически нет японской архитектуры. А если мы смотрим на архитектуру Японии, Китая, это и Эмиратов, и Америки, например, да, это все одно и то же, понимаете? Настолько все одинаково. Здесь говорить вот сегодня, вот татарская архитектура, вот на фоне тех процессов, которые происходят во всем мире, да, несколько так может выглядеть наивно. Да? Наивно, может быть, выглядит. Но, тем не менее, она есть. Есть народ, который называет себя татарами, да? А если есть народ, то есть и народная культура, да? Есть татарский язык, есть татарские песни и так далее и тому подобное. Есть и татарская архитектура. И в этом плане мы должны разделять все-таки архитектуру на две составные части, на два таких элемента. Прежде всего, это народная архитектура. Народная, да? Она как была, самобытная народная архитектура, вот как в деревнях строили, скажем, 100 лет назад, да, много лет тому назад, точно так же и строить сейчас. Это вот такая полихромная, жизнерадостная архитектура, да, она вот свойственна татарскому народу, и это продолжает развиваться, хотя, конечно, вот эта народная архитектура, она испытывает влияние городской культуры, тем не менее, она сохраняет свою самобытность и никуда не исчезает, и продолжает жить, несмотря ни на что. Несмотря ни на какие глобализации и прочие всякие дела. Ну, единственное, что вот в этих домах появляются какие-нибудь антенны там современные, да, и так далее, и тому подобное. Используют современные материалы. Сейчас не просто деревянные окна в деревнях строят дома, да, а стеклопакеты используют и так далее, и тому подобное. Используют современные материалы, но тем не менее и их как-то приспосабливают под свои национальные вкусы, под свое представление о красоте, так будем говорить, да. Не принимают в готовом виде вот то, что приходит из города. Все это как-то перемалывается, переваривается в народном сознании и интерпретируется, и используется. Это вот один аспект, да, народная архитектура жила, живет и будет жить, она живет своей самостоятельной жизнью. Другое дело профессиональная архитектура, профессиональная культура, да, архитектура, которую делают архитекторы, профессионалы проектируют. Это уже несколько иное. И вот именно здесь происходит, как бы вам сказать, вот эти шарахания, да, вот слово такое шарахание использую, да, разброд и шатание, наличие этой архитектуры, как-то проявление этой национальной идентичности, или мы полностью отступаем от этой национальной идентичности. Да, вот я говорю, что мировые процессы – это полное отступление от этого выражения национальной идентичности. Да. И потом, значит, какие-то периоды меняются, и потом опять, как ни странно, возвращается все на груди своя, и люди начинают осознавать, что какую-то некую свою уникальность, некую свою какую-то, что ли, специфичность, и появляется интерес к национальной архитектуре. Да? Ну, вот, скажем, например, для того, чтобы вот эту фразу, этот тезис проиллюстрировать, ну, например, появление в России, да, дореволюционной России, такое вот явление, как
псевдорусский стиль в архитектуре. Ни с того ни с сего псевдорусский стиль вдруг появился, понимаете, да? Мы смотрим, значит, развитие архитектуры Санкт-Петербурга, это был чисто европейский город, понимаете, в котором вообще ничего русского не было напрочь, ничего русского. Там строили итальянские архитекторы, Росси, Гваренди, Растрелли и прочее, прочее. Они создавали чисто европейскую архитектуру, которая была, ну, скажем, обслуживала правящую элиту России, да? Обслуживал, начиная с Петра I, который ненавидел все русское, вообще напрочь ненавидел этих бородатых мужиков, видел их все побрить им бороды, да, значит, все эти кафтаны, одел их в прусскую одежду всех, и, в общем, говорят, прорубил окно в Европу, да, это так мягко сказано, прорубил окно в Европу, Петр I, да, и он ненавидел Москву златоглавую, и создал новый город, построил на болоте, чисто европейский город, вообще полностью отличный от всей остальной России. Вот она жила такой жизнью, европейский город, такой, значит, такая застройка вдоль Невы, такая одной высоты, да, заданная. И вдруг это все, менялись эти императоры, да, вот эти Анна Леопольдовна, там, Иоанновна, Екатерина, это все немки. Понимаете, немки, да. Их эта эстетика устраивала, и тут появляется у нас Александр III. И вдруг он все это европейскую одежду себя сбрасывает, одевает гимнастерку, сапоги, и у него появляется интерес к своим истокам, да. И появляется вот такой вот, сверху это все идет заказ на псевдорусскую архитектуру, да, византийскую, так скажем, да, ни с того ни с сего появилось. Вроде бы весь ход развития истории говорил о том, что каким-то вот по европейским законам, канонам будет Петербург развиваться, да, и вдруг поворот такой псевдорусскую архитектуру, да, и вот если вы все, наверное, думаю, все бывали в Санкт-Петербурге, да, и вдруг вот в этой чисто европейской эстетике, кстати говоря, даже и храмы были построены в этой европейской эстетике, Исаакиевский собор в Санкт-Петербурге, да, это же, по сути дела, собор Святого Петра в Риме, понимаете, да? Это центричное купольное сооружение, которое никак не соответствует по своему пространственной структуре христианской литургии православной. Христианская литургия православная, она фронтальная, понимаете, да, есть вот, значит, алтарная часть, священник и ряды прихожан, которые смотрят в сторону священника, в сторону алтаря, да, вытянутое пространство требуется для этого, а это центрично-купольное такое сооружение, то есть абсолютно непригодное для христианской литургии пространство, да, но тем не менее это, по сути дела, это православный храм, который, католический храм, который вот с натяжкой, он так назвать православным, да, собственно говоря. Почему все это происходит? Это началось, кстати говоря, с Петропавловского собора. Первый архитектор Петербурга Трезини, тоже итальянец швейцарского происхождения. Петропавловский собор, посмотрите внимательно, да? Первый собор в Санкт-Петербурге, это, по сути дела, тоже христианская кирха. На самом-то деле, понимаете, выглядит. Эстетика была абсолютно европейская во всех отношениях. Это Казанский собор. Помните, да? Казанский собор в том же самом Санкт-Петербурге, да? Там, правда, Воронихин скульптор, но это, по сути дела, это тоже имитация собора Святого Петра. Даже площадь, эту полукруглую вот эту аркаду, да, вот эту вот, которая охватывает это, она должна была быть с двух сторон, только с одной стороны успели сделать это, по сути дела, значит, все вызвано вот этими ассоциациями собора Святого Петра в Риме, по сути дела, да? Вот. И вот, возвращаясь к этой прежнему теме, то есть вот этой псевдорусскому стилю, да, я говорю, и появляется вот в 1907 году, вдруг появляется в этом Петербурге храм на крови. Храм на крови, понимаете, на месте убиения императора, да. Весь такой цветастый, яркий такой, вот, по сути дела, это копия собора Василия Блаженного, да, некая такая, абсолютно не вписывающаяся в эту заданную изначально эстетику Санкт-Петербурга, да. Такая чисто русская вещь, и вдруг на фоне вот этой Европы. Такой дикий контраст происходит. И что потом? А что потом? Мы сейчас говорим о татарской архитектуре, и вот говоря о татарской архитектуре 20 века, мы, наверное, опять должны
возвратиться, то есть упомянуть Санкт-Петербург. Почему? Санкт-Петербург. Потому что в Санкт-Петербурге в 1910 году татары, там достаточно большая диаспора татар была, решили строить мечеть. Мечеть решили построить, да? Потом соборная мечеть. И был объявлен конкурс и так далее. Много разных архитекторов участвовало. Но накануне в состав России вошел Туркестан. Туркестан вошел, Средняя Азия, понимаете. И российская элита оказалась сопричастна к этой великолепной среднеазиатской культуре, искусству, культуре тимуридов. Великолепие, они вот это все увидели, да, и это, конечно, их поразило. Ну, и с другой стороны, эмир Бухарский, он в молодости служил в одном кадетском корпусе с Николаем II, да, они были друзья детства, так скажем, да, он выкупил участок земли для строительства мечети. И естественно, что вот эта соборная мечеть в Санкт-Петербурге, татарскую мы ее называем, да, она имела стилистические черты среднеазиатской архитектуры тимуридов, да, горный мир, по сути дела, по своей эстетике. Вот мы видим, как выглядит этот собор, мечеть, да, мечеть, она, конечно, очень сильно на себе имеет влияние этой среднеазиатской архитектуры, но не только. Это некая такая смесь, такая вот конгломерат среднеазиатской архитектуры и северной архитектуры северного модерна. Мы видим, что вот если в Средней Азии все стены сплошь этой мозаикой майоликой покрыты, здесь мы видим только покрытый майоликой входной портал, купол, а все остальное серый карельский гранит. Это материал, который очень популярен был в архитектуре санкт-петербургского модерна. Да? То есть это сочетание северного модерна и среднеазиатской, так скажем, мусульманской архитектуры. И вот на этом сочетании появляется вот такой образец, образчик исламской архитектуры, татарская мечеть, до сих пор там татары ее содержат, по сути дела. Мы не можем ее сказать, что она какая-то другая. Это татарская мечеть, первая татарская мечеть 20 века, так даже скажем мы ее, честно говоря. Эстетика и архитектура и образ этой мечети точно так же полный нонсенс по отношению ко всей окружающему ландшафту Санкт-Петербурга. Да? То есть первый вот это вот такой чужеродный элемент — это храм на крови, чисто русский такой, псевдорусский, я бы скажем, да, весь цветной, яркий. И второй элемент — среднеазиатская мечеть на фоне этой вот классической застройки, расстреле России и прочих товарищей европейского эстетики. Да? Вот они, тем не менее, они там существуют, и очень сейчас уже как-то вот это все вписалось, может быть, а может и не вписалось, я не могу это точно сказать, насколько это гармонично. Первоначальные задумки строителей Санкт-Петербурга, которые задумывали изначально, это как Трезинин, например, да, задумывали как европейские горы, даже планировочная структура, трехчастная лучевая структура, это чисто европейская планировочная структура. Да, вот это, три луча, которые к Сенатской площади ведут, три основные улицы, Невский проспект, Литейный проспект, да, а это все трехлучие, оно идет с римской архитектуры. То есть это задумывался и в планировочной структуре, и по всем своим параметрам это задумывался как европейский город. И вот в этом европейском городе на сегодняшний день прекрасно существуют совершенно такие чужеродные, так, ну, в кавычки я поставлю, да, элементы, которые не свойственны этой европейской эстетике. Это храм на крови и первая мечеть, ну, такой в российском масштабе первая мечеть, так скажем, крупная, да, соборная мечеть, по сути дела, это была соборная мечеть. Вот. И что надо сказать, я хочу упомянуть, вот это, если вы были в Средней Азии, видели, да, в Средней Азии были, в Ташкенте, в Бухаре, в Узбекистане, там, конечно, климат там жара, там солнце, там люди прячутся от солнца, да. А вы смотрите, как вот эта эстетика среднеазиатская, она в русских снегах, как она существует. Вы смотрите, да, вот она, видите, вот это все, у нас деревья все беленькие, снегом покрытые. Это создает абсолютно новое эмоциональное восприятие архитектуры, понимаете, да? То есть, если мы смотрим на это, как это выглядит в Средней Азии, это одно, а когда солнце и жара, а когда это холод и морозы, это совсем другое восприятие, понимаете, да? Тем не менее, это все прекрасно сочетается одно с другим. Ну, давайте пойдем дальше. Вот у нас уже мы в Казань возвращаемся, Казань.
возвращаемся в Казань. Это всем нам знакомая Закабанная мечеть. Все ее прекрасно знаем. Построена, да, 1924 год. 1924 год. Вспомните, что происходило в 1924 году. Ленин умер. В школе учились, а? Ленин умер. Ленин умер. Представляете, умер Ленин. А кто такой был Ленин? Ленин был воинствующий атеист, как вы знаете, да? Первым делом он ненавидел этих попов, он ненавидел вообще страшно. Да? Ненавидел. С точки зрения так, христианского представления, то антихрист был настоящий, самый настоящий. Взял и вот эту христианскую Россию, тысячелетнюю христианскую Россию, всех превратил в атеистов. Обнулил. Понимаете, да? Как это возможно было? Это вообще было чудо, по большому счету, да? Когда жители России, которые крестьяне, да, и там, ну, служащие, ну, разночинцы, разные сословия, они на вечерней службе молились за царя, за родину, за отечество, да, за благополучие царской семьи. И вдруг они все стали в одночасье атеистами, но не в одночасье, конечно, это все вытравливалось, это все в душах людских вытравливалось, да. Вот первым травителем был Владимир Ильич Ленин, честно скажем так. Правду мы скажем про него. Вообще-то потрясающий, на мой взгляд, я до сих пор не могу переварить, как это могло случиться, что в такой христианской, сугубо христианской стране, да, который X века христианство существовало, вдруг смогли эти коммуняки построить такое атеистическое государство. Вот это в голове у меня не укладывается, вы понимаете, да? Не укладывается в голове. Но, тем не менее, у них это получилось, да? Оно в 70 лет просуществовало, это государство. Так вот, именно в 24 году строится у нас соборная Закабанная мечеть, посвященная тысячелетию принятия ислама на территории Волжской Булгарии. Тысячелетие принятия ислама. Но это было событие, все-таки событие, да. И, конечно, московские власти, наша татарская делегация, татаров, Бабаев, Аксакалов пошла в Москву, дошла там до Калинина, еще до кого там, кто там был у них в те времена во власти, и они спросили разрешение на строительство мечети. В честь этой памятной даты, да? Они получили это разрешение. Что надо сказать, что проект 1914 года, эпохи модерна, дореволюционный еще проект. Архитектор Печников, эпохи модерна. Я вам говорил про петербургский модерн, сочетание модерна с среднеазиатской архитектурой. Это в чистом виде тоже некий такой симбиоз модерна и такой вот эклектики восточной марокканской архитектуры. Понимаете, да, там детали там взяты откуда-то из среднеазиатской марокканской архитектуры, интерпретация идет, но композиционная структура, она в чистом виде такая модерновая, да, такой вот получился такой необычный такой храм-мечеть. И на таком прекрасном месте еще она стоит, понимаете, да. Мы знаем, что все мечети в основном были на татарской слободе. Татарская слобода через Кабан, на той противоположной стороне все мечети, а на этой стороне не было мечети. Это вообще русская страна, если вот тоже говорить правду историческую, да. И вот на Кабане там регулярно проводились кулачные бои зимой между татарами и русскими, понимаете, да, морду друг другу били. Это была правда историческая, я ничего не придумал, если кто говорил. Не обижайся на меня, я ничего не сочиняю. Вот. И вот на этой русской стороне появляется мечеть. Прекрасно в своей композиции, да. Рядом вот часто это фитнес-центр. Вот слава Аллаху Всевышнему, я каждый раз приезжаю, благодарю его за то, что сносит его к чертовой матери, понимаете, да? И дай Бог, чтобы там на этом месте ничего больше не возникло. Чтобы вид на эту прекрасную мечеть, мы, проезжая по улице Салимджанова, мы видели и любовались этим прекрасным видом. Вот я об этом прошу. Ну что там на самом деле задумано, я пока не знаю, да, но если там ничего не построят, я буду вот всеми руками, ногами только за, чтобы вот эту мечеть ничем не закрывалась. Потому что эта мечеть, это по сути дела шедевр архитектуры в том плане, что это архитектура модерна, мечети в стиле модерна. Вот я упомянул вам мечеть в Санкт-Петербурге, вот вторая мечеть у нас Закабанная мечеть, ну и больше в принципе в мире-то и нету мечети в стиле модерна, понимаете, вся среднеазиатская исламская архитектура, она развивалась по другим законам, она не была вписана в контекст европейской стилистики, да, а Россия развивалась в контексте европейских, смена европейских стилей, поэтому здесь только и могло появиться мечеть в стиле модерна, нигде больше нет, только в России вот, две такие мечети в стиле модерна, понимаете, да? Всем прелесть ее,
чем ее прелесть и уникальность этих двух мечетей, которые я упомянул. Мечеть в Санкт-Петербурге и мечеть у нас за Кабанной. Вот это так красиво там. И главное, они обе, что из Санкт-Петербурга, это такие не монохромные, это какие-то, вот сейчас все у нас монохромные, да, вот это эстетика такая, минимализма во всем. Она просто задушила вообще всю планету. Вот почему-то вот минимализм это оказывается как-то так модно, да? А в народной традиции, в народном искусстве нет никакого минимализма. Там все цветастое, яркое. Ячейки татарские, посмотрите вообще. Вот просто вот не надо носить, просто посмотрите, сходите и вот посмотрите, какие цвета вообще. Какие цвета, цвета. Да? Здесь тоже посмотрите на цвета собор мечети в Петербурге и цвета красные, белые, вообще все. Ну, играет просто архитектура, да? Поет в своем ярком таком, что ли. Ну и пропорции у нее найдены, это был профессионал, и тогда проектировали профессионалы, понимаете, да, в архитектуре. Тогда не просто было стать архитектором, там пошел, купил, там, заплатил, значит, и архитектор уже, да. Мы сейчас, я в КГСУ работаю, мы буквально стадами выпускаем архитекторов, да, не просто не толпами, а стадами выпускаем. Куда в основном мы по 200 человек в год выпускаем архитекторов, только одна. Наш институт, куда столько архитекторов вообще? Все одни девушки, понимаете, да? Все одни девушки. А вот то, что архитекторов много, так скажем. Ладно, идем дальше. Это немножко было такое лишь отступление, да? По поводу красоты. Вот уже чертежи реальные, посмотрите пропорции высоты минарета, да? Вот высота минарет и высота самого здания. Насколько это все найдено гармонично и изящно, вы понимаете, да, вот это все. Это не просто вот современные мечети сейчас строят в Татарстану, да, вот такое вот здание и какая-то пипочка там торчит, которая символизирует минареты, понимаете, называют это мечетью. Вот после таких вот вещей, таких красавиц, вот эти мечети, которые возникают там где-то там в районах и периферии, просто мечеть-то просто страшно назвать, вы понимаете, да, как будто даже не знают, какие были образцы прекрасные, достойные подражания, так скажем. Вот. И дальше идем. 24-й год, да, 24-й год. Что у нас еще в 24-м году происходит, помимо смерти великого вождя? Что у нас происходит вообще в сфере архитектуры в России, в Советской России? Советская Россия. 24-й год. Мавзолей. Молодая советская государство, так скажем. Значит, ну вы знаете, что основной лозунг коммунистов, которые вот эту эволюцию проводили, да, основной лозунг был: мы старый мир разрушим до основания, помните такие вот, а затем мы новый мир построим. То есть все, что было старое, все это буржуазное, все это надо отменить, все это надо запретить, сломать, разрушить. И стали ломать эти планы. Значит, разрушим все до основания, все сломаем и построим что-то новое, да? Абсолютно новое. И вот в сфере архитектуры, значит, мы создадим новую архитектуру. Новую. Вот старое нам все не надо, вот это все мы отбрасываем, все это вот наследие, архитектурное наследие, которое мировое, так скажем, да, все это буржуазное, нехорошее, и будем создавать совершенно новое, которое небывалое доселе. И что создается? Появляется вот архитектура авангарда, так называемая, да, архитектура авангарда, конструктивисты и так далее, если вы помните, если знаете, да, вот появляется. И на чем основана эстетика этих конструктивистов? Откуда брать эстетические основы, это корни, за что цепляться, если не за прошлые какие-то там образцы, да, архитектурные? Цепляться-то не за что. Приходится цепляться за дворовые голубятины. Вот эстетика дворового голубятина — это и есть эстетика конструктивизма, понимаете, да? Примитивизм, доведенный до некой эстетизации, понимаете, да? Вот стиль конструктивизма.